Представляю вам простой рецепт от кашля в домашних условиях. Возьмите 2 столовые ложки обычного сахара и равномерно распределите его на разогретой сковороде. Дождитесь, пока сахар полностью растает и приобретет карамельный оттенок. Как только это произойдет, аккуратно выключите газовую плиту и, соблюдая меры предосторожности, медленно влейте в растопленный сахар небольшое количество крутого кипятка. Важно отойти в сторону, чтобы избежать возможных брызг и ожогов. Постепенно вода растворит карамелизованный сахар, образуя однородную массу. После этого снимите сковороду с плиты и перелейте полученный сироп в банку. Детям давать по 1 чайной ложке этой микстуры в период приступов кашля. В течение дня можно принимать до 5 чайных ложек. А также есть луковый сироп от кашля. Его рецепт узнайте по ссылке в профиле.